Зона. Часть 4. Метка. Крот очнулся через 20 минут. Его первым словом было проклятие, вторым – имя Серого, третьим – снова проклятие. «Мы живы», – хрипло спросил он, поднимаясь на локтях. «Скажи мне, что мы живы, а не в каком-то чертовом аду». «Живы», – ответил Серый, помогая ему сесть. «Пока». Они сидели на краю воронки, и дождь смывал кровь, грязь, пепел. Небо затягивало тучами, но сквозь них пробивались лучи заката, кроваво-красные, нездоровые. Такие закаты бывали только в зоне. Крот огляделся, и его лицо побледнело еще сильнее. «Где мы?» «Серый, где мы, мать твою?» Серый тоже смотрел по сторонам и не узнавал местность. Воронка, в которой они сидели, была огромной, метров 50 в диаметре. Но это было не то место, где стояла лаборатория. Вокруг были руины, но не промзоны, не складов, жилые дома, пятиэтажки. И дальше, сквозь дождь и туман, виднелось колесо обозрения. «Припять!» «Нет!» – прошептал Серый. «Это невозможно. Мы были в 20 километрах от города». «Взрыв!» – пробормотал Крот, держась за голову. «Что-то случилось при взрыве. Нас перебросило? Телепортировало?» «Или мы никогда и не уходили из той комнаты?» – тихо сказал Серый. «И все это иллюзия. Его игра». Крот схватил его за плечо, больно сжал. «Прекрати. Прямо сейчас прекрати это дерьмо. Мы живы. Это реально. Я чувствую боль, холод, дождь. Это не иллюзия». Серый кивнул, но внутри у него все сжалось. Шрам на ладони пульсировал, синхронно с сердцебиением. И каждый пульс приносил знания, ощущения, которых раньше не было. Он чувствовал зону. Нет, не чувствовал, слышал ее. Как будто открылась дверь в комнату, полную шепчущих голосов, и теперь он не мог ее закрыть. На севере стая плотей. 17 тварей. Голодные. На западе аномалия «Карусель» сместилась на 50 метров. На востоке группа сталкеров, 4, вооружены, двигаются к центру. Информация текла в его сознание непрерывным потоком, и от этого кружилась голова. «Серый, ты меня слышишь?» Он встряхнул головой, сбрасывая наваждение. «Да, слышу. Нам нужно двигаться, темнеет». «Куда? Припять?» «Самое опасное место в зоне после самой станции. Здесь кишит мутантами, аномалиями, зомбированными и сталкерами», — добавил Серый. «На востоке. 4. Вооружены. Если мы быстро пойдем, можем их перехватить. Они могут знать, как выбраться отсюда». Крот уставился на него. «Откуда ты знаешь, что на востоке кто-то есть?» Серый поднял руку, показывая светящийся шрам. «Он оставил мне подарок. Я теперь чувствую зону, все, что в ней происходит. Это как радар, только в голове. И ты считаешь это подарком?» Крот отступил на шаг. «Серый, это метка. Он пометил тебя. Монолит, или как там эта тварь называется, он сделал тебя частью себя. Я знаю. Тогда почему ты еще не срываешься от ужаса? Потому что...» Серый встал, проверяя оружие. «Если он пометил меня, значит, я могу его найти и убить. Окончательно». Крот открыл рот, закрыл, потом рассмеялся. Истерично, на грани безумия. «Ты спятил. Официально. Ты хочешь найти существо, которое создало зону, и убить его. С автоматом и парой гранат. Гениально. У тебя есть идеи получше?» Крот замолчал. Потом сплюнул кровавой слюной. «Нет. Черт возьми, нет. Ладно, идем к этим сталкерам. Но если они окажутся бандитами или мутантами в человеческом обличье, я тебя убью первым. Для профилактики». Они двинулись на восток, через руины Припяти. Город-призрак встретил их молчанием, еще более тяжелым, чем в промзоне. Здесь когда-то жили люди, смеялись, любили, растили детей. А теперь только пустые окна, провалившиеся крыши, ржавые качели на детских площадках, скрипящие на ветру. И граффити на стенах. Новые, не советские. Надписи сталкеров. «Здесь умер Шрам, достойный был мужик. Не ходи к школе, там контролер.
«Монолит ждет тебя». Последняя надпись заставила Серого сжать кулаки. Шрам вспыхнул ярче. «Ты это видишь?» — спросил Крот, останавливаясь у надписи. «Вижу». «Это про того? Про то, что мы видели?» «Не знаю. Но, похоже, мы не первые, кто с ним столкнулся, и явно не последние». Они шли дальше. Дождь кончился, но воздух оставался влажным, тяжелым. Из подвалов домов доносились звуки, шорохи, царапания, что-то, что могло быть дыханием. Крот нервно дергал затвором обреза при каждом звуке. «Они близко», – прошептал Серый. «Сталкеры. Затем зданием». «Ты уверен, что они...» Выстрел оборвал его слова. Автоматная очередь прошлась по стене рядом с ними, высекая искры из кирпича. Серый рефлекторно упал на землю. «Не двигаться!» — рявкнул голос. «Руки на голову! Медленно!» Из-за угла вышли трое. Сталкеры. В тяжелой броне, с автоматами наперевес. Их комбинезоны были помечены эмблемой «Череп в противогазе». «Наемники!» – прошипел Крот. «Мы влипли. Наемники – одна из самых опасных группировок в зоне. Бывшие военные, спецназ-убийцы. Приходили сюда за артефактами, но оставались ради денег. Грабили других сталкеров, работали на ученых, выполняли грязную работу. Совести – 0. Жалости – 0. Четвертый наемник, самый крупный, подошел ближе. Его лицо скрывал шлем, но голос был спокойным, почти дружелюбным. «Ну-ну, что мы тут имеем? 2 бродяги, затесавшихся на нашу территорию. Не знали, что Припять – наша зона контроля?» «Мы не искали проблем», – осторожно сказал Серый. «Просто проходили мимо». «Проходили мимо?» – наемник рассмеялся. «Через эпицентр зоны? Друзья, вы либо очень смелые, либо очень глупые. Что в рюкзаках? Припасы. Патроны. Ничего ценного. Мы сами решим, что ценно. Роман, проверь их». Один из наемников подошел, грубо стянул рюкзак с плеч Серого. Начал рыться. Достал консервы, аптечку, детектор. «Погоди-ка», – протянул он. «Это же медведь. Профессиональный детектор. Такие не у бродяг бывают. Командир, тут что-то не так». Главный наемник присел на корточки перед Серым, откинул забрало шлема. Лицо рубленное, шрамированное, с холодными серыми глазами. «Не так?» — повторил он. «Ты прав, Роман. Детектор дорогой. Значит, либо эти двое убили опытного артефактщика и ограбили его, либо...» Он замолчал, разглядывая Серого. «Либо сами что-то нашли. Что-то очень ценное». Его взгляд опустился на руку Серого, на светящийся шрам. Выражение его лица изменилось. Холодное спокойствие сменилось чем-то другим. Благоговением? Страхом? «Покажи руку», — приказал он тихо. «Слушай, покажи руку». Серый медленно поднял ладонь. Шрам пульсировал ярче в темноте, отбрасывая синий свет на лица наемников. Командир отступил на шаг, потом на второй. Остальные наемники переглянулись. «Это метка», – прошептал командир. «Метка монолита. Ты был там? В центре?» «Не совсем в центре, но...» «Ты видел его?» Голос командира дрожал. «Ты говорил с ним?» Серый не ответил, но ответ был написан у него на лице. Командир упал на колени. Просто взял и упал, как подкошенный. Его люди застыли в шоке. «Шеф, что за...» «Тише!» — рявкнул командир. Это же посланник. Монолит послал нам знак». «О чем ты?» — не выдержал Крот. «Какой нахрен посланник?» Командир поднял голову, и в его глазах горело безумие. «Мы ждали. Годами. Наша группа. Мы не просто наемники. Мы искатели. Искатели истины. Мы знали, что монолит реален, что он существует. И вот доказательства». Он ткнул пальцем в руку Серого. «Он пометил тебя. Выбрал. Ты поведешь нас к нему». «Я не поведу вас никуда», — резко сказал Серый. «Я сам не знаю, где он». «Не знаешь?» — командир встал, достал пистолет. «Тогда я начну убивать твоего друга. По кусочку. Пока не вспомнишь». «Стой! Значит, знаешь».
Улыбка командира была хуже любого выстрела. «Я так и думал. Меткость — то это связь. Ты чувствуешь его, верно? Чувствуешь зону? Знаешь, где он? Веди нас. И я сделаю тебя богатым. Мы все станем богатыми. Монолит исполняет желание». Серый сжал зубы. Информация текла в его сознание, показывая все варианты. Убить командира, остальные застрелят их обоих. Бежать не успеют. Договориться. И вдруг он почувствовал это. Импульс. Сильный, резкий, как удар тока, исходящий из центра Припяти, из-под земли, оттуда, где когда-то был реактор. Монолит звал его. «Я знаю, где он», — медленно сказал Серый. «Но вы не представляете, с чем столкнетесь. И это не исполнитель желаний. Это монстр. Он убьет вас всех». «Тогда мы умрем счастливыми», — ответил командир. «В присутствии Бога. Веди нас. Сейчас же». Они шли через Припять в темноте. 7 человек, Серый, Крот и 5 наемников. Фонари выхватывали из мрака обломки, тени, движущиеся силуэты мутантов, которые держались на расстоянии. Даже твари чувствовали что-то неладное. Крот шел рядом с Серым, шепотом. «У тебя есть план?» «Привести их к нему и надеяться, что он сожрет их, а не нас». «Отличный план. Я чувствую себя намного спокойнее. У тебя есть лучший?» «Да. Умереть быстро и без мучений». Они подошли к разлому, огромной трещине в земле, уходящей вниз. Из нее поднимался пар, светящийся синим. И звук. Пульсация, как сердцебиение гигантского существа. «Там», — сказал Серый, — «внизу». Командир заглянул в трещину, и его лицо осветилось фанатичным восторгом. «Я слышу его. Слышу голос Монолита. Он зовет нас». «Шеф, может, не стоит?» — начал один из наемников. Но командир ударил его прикладом. «Трус! Ты посмеешь отказаться от дара? Спускаемся!» «Все!» Они начали спуск. По веревкам, по выступам, по обломкам бетона. Метр за метром вниз, в светящуюся синеву. Воздух становился горячим, плотным. Дозиметры сходили с ума. И когда они достигли дна, увидели это. Пещера. Огромная, размером с футбольное поле. Стены покрыты кристаллами, пульсирующими энергией. В центре – конструкция. Еще больше, чем в лаборатории. Механизм из металла, камня, плоти и света. И в самом сердце – силуэт. Монолит. Он стоял спиной к ним. Неподвижный. Но все знали. Он знает, что они здесь. Великий Монолит. Пал на колени командир. «Мы пришли. Мы искали тебя. Даруй нам мудрость, даруй нам силу». Монолит обернулся и улыбнулся. «Я знал, что ты приведешь их», — сказал он, глядя на Серого. «Ты не смог отказаться от зова. Метка сильнее твоей воли». «Я пришел убить тебя», — ответил Серый. «Я знаю. Но сначала ты посмотришь, как я убью их. Урок должен быть усвоен». Монолит поднял руку, и наемники начали кричать.